После долгих лет, проведенных в разъездах, он решил приехать без предупреждения. Хотелось увидеть материнскую улыбку, удивить ее и провести день вместе. Погода была ясная, легкий ветерок колыхал листья в саду, когда его черный автомобиль медленно подъехал к каменной арке. Майкл вышел, вдохнул аромат цветов, и его сердце наполнилось теплыми воспоминаниями о детстве. Он вошел в дом, стараясь ступать тихо. В памяти всплыли картины, как он бегал по этим коридорам мальчишкой, как мать встречала его с работы, пахнущая ванилью и свежим хлебом. Но идиллию внезапно прервал резкий женский голос. Он был громким, грубым, с ноткой презрения, и явно не принадлежал его матери. Майкл замер, прислушиваясь. Голос доносился из гостиной. Он сделал несколько шагов и увидел сцену, которая заставила его сжать кулаки. Его мать, маленькая сгорбленная, сидела в кресле у окна. Перед ней стояла горничная по имени Эмили, молодая женщина в строгой униформе. Лицо ее было перекошено злостью. Она кричала на старушку, упрекая ее за какую-то незначительную оплошность, разбитую чашку или пролитый чай. Каждое слово звучало как плеть, и в глазах Эмили не было ни капли сострадания. Майкл почувствовал, как в груди закипает гнев. Он был воспитан в уважении к матери, а видеть, как кто-то осмеливается обращаться с ней так, было невыносимо. Он подошел к Эмили. Его шаги были тихими, но в них ощущалась решимость. Без единого слова он взял ее за локоть и повел к выходу. Она пыталась что-то возразить, но Майкл даже не слушал. Он открыл дверь и буквально выставил ее за порог. Без денег, без вещей, без права вернуться. Все, что у нее осталось, улица за спиной и воспоминания о том, как в один миг она лишилась всего из-за собственного высокомерия. Дверь захлопнулась. В доме вновь воцарилась тишина, нарушаемая лишь тихим тиканьем старинных часов. Майкл обернулся и увидел, как мать смотрит на него с легким удивлением и глубокой благодарностью. Он подошел, опустился на колени рядом с ее креслом и взял ее руки в свои. В тот момент он понял, что никакие деньги, успех и слава не значат ничего, если рядом нет тех, ради кого стоит жить. И он твердо решил, что с этого дня будет навещать ее гораздо чаще, чтобы никогда больше чужие голоса не заглушали ее спокойствие. Если вам понравилась эта история, поставьте лайк и подпишитесь, впереди еще много удивительных рассказов.